У Краснограді продовжується робота з освітлення паркових зон. Ця справа була розпочата за ініціативи міського голови Володимира Максима ще восени минулого року. Тоді вдалося реконструювати освітлення у парковій зоні поблизу борового управління Укрбургаз. Загалом було встановлено. Понад 60 сучасних ліхтарів, і от з настанням теплої погоди справу продовжено і в цьому році. Володимир Максим сподівається, що спільними зусиллями місцевої влади, підприємців і всіх небайдужих красноградців до 9 травня вдасться освітити парк поблизу меморіалу Танк наразі там уже тривають роботи. Доведеться замінити майже один кілометр кабелю, і в кінцевому результаті у парковій зоні засяє 50 нових ліхтарів. В преддверии праздника, праздника Победы, я хочу сказать, что Красноградский городской совет продолжает свои инициативы по освещению нашей парковой зоны. В прошлом году, к дню освобождения города, удалось осветить часть парка, которая находится территориально в районе кафе-парка УБР, и вы все уже видели, что это превратилось в цивилизованный уголок, где можно отдохнуть. К сожалению, из-за трудностей с платежей, платежами через казначейство не было не профинансировано практически ни копейки, и были, и не остаются долги перед нашими предпринимателями, которые, получается, оплатили из своего кармана эти, эти работы. Но, тем не менее, хочется, чтобы каждый раз хотя бы небольшой шаг делался по небольшому, но по сильному улучшению благоустройства нашего города, и поэтому мы обратились с этой же инициативой к нашим предпринимателям. К нашим промышленным предприятиям, к отдельным гражданам, которые оказались внимательны к этой инициативе, ее поддержали, и вы уже видите, что работает наше учебное заведение, конечно, хочу отметить, которое помогает просто иногда поучаствовать в облагораживании парка. И вы уже видите, что работы проводятся, и я надеюсь, я, уверен в том, что к 9 мая мы видим, что часть парка, которую мы называем «Парк Победы» возле танка, она будет освещена, и мы там тоже сможем нормально в недельное время прогуливаться с детьми, с друзьями, и это будет продолжаться, и мы не остановимся на этом. И будем дальше пытаться, не взирая, опять же, обращая внимание на сложности с финансированием. Хотелось бы отметить, что именно эта часть парка больше, больше, всего пострадала от вандалов, которые уничтожили полностью сети. Если по правой стороне парка там восстановление потребовалось меньше работы и практически только приобрести светильники и провести работы по восставлению, то здесь практически все сети уничтожены были. И мы поняли, что последняя лампочка там горела больше 10 лет назад. Поэтому здесь большой объем работы. И еще раз хочу сказать с благодарностью всем небезразличным людям, которые помогают, ну, наверное, в том числе и себе, ну, и, конечно же, городу по восстановлению этих сетей и облагораживанию территории нашего города. Позитивно оцінюють цю справу звичайні красноградці. Вони вже відчули переваги від неї, адже в темний час доби, алеї парку освітлюється, ними можна безпечно пересуватися, а також відпочивати на лавочках. Дуже приємно, що наші власті позаботілись о парковому священні. Як я пам'ятаю, ті фонарі не горіли мабуть, років 10. А сьогодні з супругою вийшли прогулятися. дивимося, прекрасно горять Фонарі чудово. Дуже хороший подарунок зробили. нашему городу, нашей власти.